Мы уже неоднократно отмечали, что факты, всплывающие в ходе судебного расследования, вполне отчетливо указывают на заказной политический характер данного уголовного дела. И допрос в суде первого же свидетеля из числа оперативных работников поставил жирный крест на манипуляциях общественным сознанием со стороны подконтрольных мэру СМИ. Напомним, Цуканова задерживали сотрудники областного управления по борьбе с экономическими преступлениями. То есть брали его не бердянские правоохранители. И сегодня продолжает дезинформировать общественность интернет-рупор Алексея Бакая. Намекая на то, что заказать дело на неугодного депутата мэр мог бердянским правоохранителям, но никак не запорожским. Во-первых, проводились Оперативне мероприятие, це фіксація, відеофіксація действий Ціканова. Негласність встречи Ді проводить обласне управління спеціальний підрозділ. Ви яке відношення до них маєте? Навіть поручила. Ви, ви отримували це доручення, як ви кажете, в письмовій формі чи в усі? Причины должно быть э, на проведение э, небасно следственных действий должно было быть вписано э, в мире. Воно вам выдавалось? Сейчас не помню. То есть там как раз была смена у нас э, руководства. Скажите, будь ласка, а кто надавал такие доручи? Ну, следователь, наверное. Вы взагалі бачили це доручек? Ну, я сейчас не могу помнить помню. Не правда ли прелюбопытнейшие показания? оказывается именно Бердянский АБЭП. Бердянский, а вовсе не Запорожский, задерживал Виктора Цуканова. Более того, именно сотрудники Бердянского АБЭПа, а не областного спецподразделения, организовывали и проводили все негласные оперативные действия. При этом поручение на проведение всех этих действий должно было быть письменным. Но он не помнит, видел ли его и не знает, где оно, это поручение, может находиться. Вообще, с памяти у допрошенных в зале судебных заседаний правоохранителей, как выяснилось, далеко не все в порядке. А сюда вы шутовали, или не помню. Так вы же были поруч. Ну, был поруч. Это вы с дозволу слечего делали, через за инициативы? Не помню. Я не помню, что вчера ел, на завтрак. Вы говорите, полтора года назад. Еще красочнее оказалась картина с понятыми. Из четверых указанных в протоколах понятых в зал судебных заседаний явился лишь один. При этом выяснилось, что он не помнит не только событий, свидетелем которых, согласно протоколу, был, но даже интересных фактов собственной биографии. А скажите, будь ласка, а раньше вы притягивались до административной или криминальной ответственности? Может быть. А скажіть, будь ласка, от коли ви притягувалися до адміністративної відповідальності та кримінальної відповідальності, а хто, який відділ міського відділу внутрішніх справ складав на вас адміністративні протоколи та притягував вас до кримінальної відповідальності? Заваждення? За вождение mm -hmm. ну... За в тесном вигляді було. только наказание за управление транспортным средством в нетрезвом виде, вспомнил понятой. А вот про неоднократные встречи с сотрудниками Бердянского АБЭПа запамятовал. Указано особо, неодноразово было притягнуто до административной ответственности, как раз за административными протоколами, которые складывались с работниками ОБЭПа Бердянского слову, и регистрацию в студенческом общежитии Бердянского машиностроительного лицея ему организовали сотрудники Бердянского АБЭПа. Но об этом понятой тоже как-то подзабыл. Конечно же, поверить в столь массовый приступ амнезии или сомноболизма у свидетелей по делу довольно сложно. Скорее можно сделать вывод о том, что правоохранители и их так называемый дежурный понятой за фразой «не помню» тщательно скрывают правду об обстоятельствах этого дела. Если верить всему сказанному, то окажется, что никто Виктора Цуканова вообще не задерживал. Это депутат сам, по собственному желанию и по доброй воле, с помеченными деньгами в кармане, захотел подождать следователя. Вы тримаете двумя руками его правую руку, ваш коллега ему руку, одни рукой И цены не есть затримание? Вы наказали ему быть поруч с вами, заборонили покидать место до прибытия ничего. Мы попросили его, чтобы он оставался на месте, но ничего не забыли. товарищ вы его не що не значит, что я не могу попросить оставаться на месте. В общем, совершенно очевидным стало стремление работников Бердянского АБЭПа избежать ответственности за допущенные при задержании Виктора Цуканова противоправные действия. Цуканова затримали набагато раніше під до моменту проведения обшуку. Більш, більш, того, я хотів би зазначити, що обшук проводився не цукана у відповідності до протоколу обшуку, а проводився обшук автомобіля. Цуканов не є автомобіля. І працівники міліції не тримали автомобіль за колеса, щоб він не виїхав. Но ограничились либердянские правоохранители при выполнении этого заказа власти только нарушением прав гражданина Украины. Как объяснить довольно странный контроль за действиями подозреваемого, когда его рука свободна, а рука оперативника находится у его кармана, из которого впоследствии были извлечены деньги? Объяснений не последовало, поскольку к провалу в памяти у свидетелей добавилось еще и внезапно испортившееся зрение. Я вообще не пойму, кто там, ну, ну, да, люди какие находятся. Если можете их идентифицировать, я лично не могу. Качество, качество записи с камеры видеонаблюдения, конечно, оставляет желать лучшего. Но оно значительно лучше, чем предоставленная суду запись передачи денег подозреваемому, якобы сделанная на сверхсекретной аппаратуре правоохранителями в ходе негласных оперативных действий. Учитывая многочисленные нарушения закона, допущенные при задержании и обыске Виктора Цуканова, эта запись единственный оставшийся у обвинения аргумент. С каждым днем сомнений в ее подлинности все больше. И, видимо, совсем не случайно уже сейчас все те же подконтрольные Алексею Бакаю СМИ пытаются дискредитировать результаты будущей экспертизы. Экспертиза нужна, чтобы подкупить эксперта, чтобы записи либо потерялись, либо по ним было получено то заключение, которое нужно защите Цуканова. Вероятно, автору хорошо известно происхождение этого доказательства, и надежда на то, что независимая экспертиза не обнаружит подделку, настолько ничтожна, что возникла необходимость срочно подстелить соломку.